Всем привет! Рада снова приветствовать на моем канале Бабушкин Градус, где мы вяжем крючком. Сегодня я покажу, как связать красивый бабушкин квадрат с кругом внутри. В комментариях к этому видео вы найдете схему. Для начала вязания мне нужно набрать 5 воздушных петель. Затягиваю узелок и набираю 1, 2, 3, 4, 5 воздушных петель. Соединяюсь в первую петлю от хвостика. Хвостик пускаю в вязание. Поднимаюсь на 3 воздушные петли и провязываю первый столбик с одним накидом, ныряя под кольцо. Всего мне нужно провязать 15 столбиков с одним накидом. Я провязала 15 столбиков с одним накидом, соединяюсь в третью воздушную петлю, ныряю под следующую петлю и далее присоединяю нитку другого цвета. Я беру нить, как обычно, прижимаю ее пальцем и протягиваю сквозь 2 петли, через 2 петли на крючке. Поднимаюсь на 3 воздушные петли, делаю еще одну воздушную петлю и в следующую петельку я провязываю столбик с одним накидом. Делаю воздушную петлю после столбика, в следующую петлю делаю столбик с одним накидом. Снова воздушная петля, столбик с одним накидом, воздушная петля, столбик с одним накидом. Я провязала круг. Не забудьте после последнего столбика сделать воздушную петлю, и я соединяюсь в третью воздушную петлю. Также перехожу на воздушную петлю между столбиками соединительным столбиком. Поднимаюсь на 3 воздушные петли, делаю накид и ныряю под воздушную петлю. Делаю воздушную петлю, делаю накид, ныряю под воздушную петлю между столбиками, провязываю столбик с одним накидом. И снова столбик с одним накидом в это же место. Делаю воздушную петлю, снова ныряю под воздушную петлю, снова столбик с одним накидом, воздушная петля. В конце ряда также не забывайте провязать воздушную петлю. Вот я провязала столбик и после столбика воздушную петлю, соединяюсь в третью воздушную петельку. Вот такой круг у меня сейчас получился. Я перехожу на вязание с удобного мне места. И здесь уже протягиваю нитку другого цвета. Поднимаюсь на одну воздушную петлю и делаю еще 2. Снизу пропускаю 2 петельки, делаю накид, ныряю под воздушную петлю и провязываю полустолбик с одним накидом. Снова 2 воздушные петли, делаю накид, 2 внизу пропускаю, ныряю под воздушную петлю, провязываю столбик с одним накидом. Далее делаю 5 воздушных петель, 3, 4, 5. Снизу пропускаю 2 воздушные петли, ныряю под воздушную петлю, провязывая столбик с одним накидом. Снова 2 воздушные петли, снизу пропускаю 2,
ныряю с накидом, провязываю полустолбик с одним накидом, 2 воздушные петли, 2 пропускаю, ныряю под воздушную петлю и снова полустолбик с одним накидом, 2 воздушные петли, столбик с одним накидом, провязываю 5 воздушных петель, 2 внизу пропускаю, ныряю под воздушную петлю, провязываю столбик с одним накидом, 2 воздушные петли, снизу 2 пропустила, полустолбик с одним накидом, 2 воздушные петли, снова полустолбик, пропустила 2, столбик с одним накидом. Чтобы закончить круг, после последнего столбика с одним накидом делаю 5 воздушных петель, 4, 5, делаю накид, пропускаю 2 петли, провязываю столбик с одним накидом, 2 петли формирую и соединяюсь во вторую воздушную петлю. Соединяюсь в следующую воздушную петлю, поднимаюсь на 3, делаю накид и провязываю в это место 2 столбика с одним накидом. Далее провязываю 2 столбика, 3 столбика уже с накидом под воздушные петли. Здесь снова с одной стороны 3 воздушные петли, мы их провязываем, 3 столбика с накидом, 3 воздушные петли, разворачиваюсь снова под эту же косичку, 3 столбика с одним накидом, не делаю никаких петель, просто продолжаю вязать под все косички между элементами предыдущего ряда по 3 столбика. Я довязала ряд, соединяюсь в 3-ю воздушную петельку. Следующий ряд мне захотелось сделать потемнее, поэтому я распускаю вот этот полустолбик, возвращаюсь к последней петле, и когда соединяюсь, вместо серой нитки ввожу темно-серую. Обычно я закрепляюсь таким образом, провязываю одну петлю 2 нитками, а остальные уже одной. Следующий ряд мы будем вязать по столбику без накида в каждую петлю. Я дошла до угла, под 3 воздушные петельки мне нужно с одной стороны провязать 2 столбика с одним накидом, сделать 3 воздушные петли для разворота и с другой стороны провязать 2 столбика. Продолжаю вязать столбики во все петли предыдущего ряда. Дошла до уголка и снова провязываю с одной стороны 2 столбика с одним накидом, 3 воздушные петли, немножко поворачиваю вязание и снова 2 столбика с одним накидом. И продолжаю вязать во все петли предыдущего ряда.
Вот такой результат у меня получился. Аккуратно с обеих сторон. Смотрите также на моем канале видео про то, как я делала такие подставки под горячее.